Вірять більше путіну, ніж власній американській розвідці. Є досить прекрасний приклад. Зеленський навів тезу про те, що на Курщині начебто було оточення, і Трамп, начебто, просив самого Путіна зберегти життя українським солдатам. Як взагалі так виходить, що влада Америки стала повністю залежною від Росії? Ой, Ну вони просто хотят здружитися. с русскими, да, показать, что они на одной волне, что у них есть один общий враг, это Европа. Ну и между нами, дорогие друзья, я даже знаю в утреннюю кухню, они согласны на то, чтобы Россия напала. Значит, на, на балтийские страны тем самым развалить НАТО, чтобы Америка, как бы говорит: а мы уже ни при чем мы выходим из НАТО, и, нам, и пятая статья нас не касается в конечном итоге. Они наоборот стравливают Рашу и Германию, понимаете, в чем дело. Потому что они видят в своем.